7 июля продолжается. Это не отголоски лета, это только начало. Поэтому, пожалуйста, вдыхайте его полностью и вдохновляйтесь. Аня Завальская в моей студии. Мы продолжаем. Анечка, ну расскажи, что стряслось с твоей песней «Преступление и наказание». Потому что я была в Америке, и я действительно читаю, что-то произошло. То есть я так понимаю, песню слили в интернет. Слушай, ну это действительно впервые, это такой беспрецедентный случай в моей карьере, там даже группа Альви такого не было, всегда был такой, знаешь, инспекция, контроль был очень сильный такой по поводу того, чтобы песни не выходили в таком полусыром виде, а тут произошла следующая история, а, мой сам продюсер Дмитрий Сарковский просто выложил у себя на SoundCloud клауд этот, этот трек, да? да, он выложил его еще в незавершенном виде и, ну, наверное, самонадеянно подумал, что никто, никто на это не обратит внимания. А зачем он это сделал? То есть это... Нет, это его рабочая Страницы. Mm -hmm. Это абсолютно, то есть, это, это страница, в которой, на которой он различает свой материал для, скажем так, общения со своими коллегами. да То есть, это это было важно в, в такой промежуточный этап, да. Но... Но там можно сделать так, чтобы трек не скачали. Там же можно закрыть. Не, не знаю, что так получилось. Знаешь, видимо, просто абсолютно не, мы не думали о том, что это, это эту песню могут так быстро утащить. Вот, потому что, ну, я же говорю, повторяю, что такого прецедента еще не было, не случалось. И вдруг какой-то один из прекрасных дней позвонили с радиостанции сказали, у замечательная песня, давайте нам поскорее в эфир. Мы говорим, какая? Говорит, ну вот преступление наказания. Мы начинаем удивляться еще больше. Спрашиваем, а собственно, как вы? Они узнали, если еще нигде вообще нет. Говорит, ну как же, она уже везде в интернете. И вот тут мы уже насторожились, зашли проверить и были шокированы тем, что за 4 буквально дня с момента, когда она оказалась на SoundCloud, она распространилась с такой скоростью и набрала такое количество прослушиваний, скачиваний, комментариев, что, во-первых, это уже было невозможно удалить. Во-вторых, конечно, я была в шоке, потому что песня была не сведена, не отмастерена. То есть она была... Ну да, как бы это не песня, которая может уйти, там, скажем, для широкой аудитории. Но в то же время... Я поняла, что я уже никак с этой ситуацией ничего не могу сделать. Мы просто быстро сделали официальную версию, мы завершили над ней работу преждевременно, хотя mm -hmm. релиз этой песни должен был случиться осенью на самом-то деле, да. И таким образом песня ушла в мир, и ее, она очень нравится. И даже я поразилась, когда впервые эту песню исполнила на танцевальном, скажем так, проекте «Dancing on Ukrainian», который проводила танцевальная школа «Десайт», уже пели слова этой песни. То есть для меня это, было... это приятно, слушай, значит, должно так было произойти, Единственное, как вы теперь боретесь с тем, что есть вот неотмастеренная версия? Просто они остались? Она теперь... существует в интернете, но я просто, существует также мой официальный канал YouTube, на котором эта песня лежит в хорошем качестве, уже в, в, в завершенном своей в варианте. Поэтому вы лучше скачивайте, конечно, хорошую версию для того, чтобы составить полное впечатление. Ну, а кто уже первый успел, тот, тот значит, приятного прослушивания. Но я вчера послушала. Мне, кстати, песня очень понравилась. Спасибо. Я так понимаю, что ты являешься соавтором. То есть это твои слова. Да, конечно. Я всегда была автором текстов да. И в дуэте Альби музыку писала Алина, да, я известно. писала тексты, и поэтому же для меня продолжаю эту линию, конечно же. Но ты знаешь, вот я пришла к такому своему этапу в жизни, когда я поняла, что я также была и не против спеть песню, которую вы для меня написали. Mm -hmm. То есть абсолютно искренне понимаю, что так же, как и я пишу для кого-то и чувствую других людей, точно так же я понимаю, что кто-то может почувствовать меня. Поэтому сейчас открыто для всего, да, и песня «Приступление наказания" наказание» ну, была написана очень быстро. И, конечно же, никакое отношение к классике и к она не имеет, хотя я проводила флешмоб среди своих подписчиков, да. но тем не менее эта история такая очень пронзительная и близкая, очень, очень ну, вот, близкая каждой девушке, потому что мы всегда хотим знать правду, но мы потом не всегда знаем, что с этой правдой делать. И вот, вот эти вот сомнения, вот этот момент э, острый, а сможем ли мы потом смотреть на этого человека так же, как раньше, вот он близок каждой из нас, и я думаю, что каждый из нас это проживал. Но это думаю, твоя что... история, да? Безусловно. Нет. Это моя история, я не скрываю этого. Все мои песни, они так или иначе автобиографичны. и как раз самое сильное переживание я всегда я всегда вкладываю в, свою, в, то, в то о чем я говорю со сцены. Это все а это. тебе проще написать песню кто-то вот из наших исполнителей, у тебя поступают заказы. Да, безусловно, я сотрудничала с многими, я надеюсь, что это еще а, это еще будет продолжаться и да я даже не буду перечислять, потому что я говорю на данный момент. На данный момент, ну есть конечно есть и сейчас в процессе работы есть несколько песен, которые мне самой безумно нравятся, я просто жду, чтобы они вот как бы знаешь сложились с образом исполнителя. я бы например очень хотела сказать вот, для Тины Кары мне, mm -hmm. ну, мне кажется что ей ну мне кажется почувствовала то что Хотя, безусловно, для нее пишут тоже замечательные композиции. И Влад Дарвин э, сделал прекрасную композицию для нее. Поэтому э, это такой, знаешь, это такой очень интересный процесс. Вот я, например, написала Дмитрию Каляденко э, песню «Махаон». Я до сих пор горжусь тем, что ну, это, это идеальное попадание в его образ, в его мироощущение. Вот такими работами я горжусь. А я не люблю писать просто для того, чтобы написать текст. Анечка, кроме твоего концерта в Одессе, который пройдет, мы напоминаем, 13 июля, э, что ты еще хочешь успеть сделать этим летом? Ну, прежде всего, конечно же, ОМКФ, Одесский кинофестиваль. Кстати, я тоже приглашаю всех друзей, всех киевлян, не только со всей Украины, приезжайте в Одессу, потому что, кроме моего сольного концерта 13 июля, вы вот так, я еще выступлю на вечеринке, посвященной открытию Одесского международного кинофестиваля. В прошлом году действительно для меня это было ярким событием. Я, по-моему, зарекомендовала себя как яркий киноблогер, кинокритик. Это правда. Вот, и в этом году я не собираюсь давать позиции, то есть я я собираюсь приехать, посмотреть как минимум ну, на, начало фестиваля, я застану, я еще и спою для публики, еще дам свой сольный концерт. Так что приезжайте, я думаю, что Одесса как раз создана для того, чтобы собирать и концентрировать друзей, хорошую энергетику, ну и кино, безусловно, это хорошее правда. кино будет, и я уверена, что... Пятый юбилейный кинофестиваль, независимо от того, что действительно очень трудное время для того, чтобы проводить масштабные мероприятия, но тем важнее их посещать, тем важнее показать, что наша жизнь не теряет своего качества, своих ценностей, что мы развиваемся, что прежде всего ну, духовное развитие, оно... Способна творить чудеса, это правда. Это правда. Анечка, я желаю тебе Спасибо. прекрасного лета. Я желаю тебе хороших приключений. Я желаю, чтобы это лето тебя вдохновляло. Спасибо. А еще, кстати, я поздравляю тебя с тем, что ты стала тетей. О, да! Это О, да. кроме того, что это очень лето, было богатое на праздники, и, и юбилей, и, и день рождения моей мамы. И мой день рождения. И, собственно, конечно же, я теперь в статусе тети. Я счастлива. И, и, и мне кажется, что такая новая точка отчета в жизни. Да, Давай сестричке передавай привет от нас. А Талина тоже всем большой привет. Спасибо. М1. Морген. Гутен Морген, <laughs> это была Анчика Завальская, а Гутен Морген продолжается. Оставайтесь, давайте встречать это лето вместе.